Продолжается. В жопу. Шину, где шина? Где шина? Не нужна твоя сраная шина. Зажигай. Свет работает, свет работает. Итак, Самый жопушный костер. Нормально. в натуре самый жопшный костер. Этот костер хуйня по сравнению с шашлыками. Она не загорится. Блядь, не сгорится, ебать, да конечно, ёпта. Да, да, не сгорится. Я лучше подальше отойду. Да реально. У меня не помещается в камеру. У меня тоже. Ребят, прыжки через костер. Пошел ты нахуй. Спокойно. Дебил, нет! Нет! Можно разок. О! Что там как быстро горит? Все почитают. Говно, блин. Я думаю, будет лучше, веселее и больше. А ты сейчас, кстати, еще хочешь на своей летать? Я сюда и не бахаю. Знаешь, почему поймем? Потому что сейчас в центре еще не прогорело. Я знаю. В натуре. Нет, ты что творишь, придурок? Ты волосы подпалил, да, он? Да где? Попки здесь. Я сильно волос подпалил? Этот придурок волосы подпалил. Сильно? Вот, видишь? Вот. Ну так, видишь? Ебать. Вот У меня сука. там кусок для хуйни застрял. Ну и все. Это хуета по сравнению с тем, что было сначала. Ебать снег, ребята. В натуре ебать тут снега, бля. Но на камере, наверное, не видно.